Про любовь, про любовь, но тут грустно. И снова в зоне вдохновения сплошная зона отчуждения. От всех проблем и суеты ты, закрываясь как щитом, опять в родной приходишь дом. И только здесь, в ночной тиши, ты с наступлением темноты мечтаешь тихо о былом, о прошлом и пережитом. И только здесь, как по мгновению ока, стихи рождаются до срока. Когда душа, спасаясь от порока, стремится ввысь под синью облаков, на землю глядя, думает девясь, где ты? И что это, любовь или просто страсть?